Всем привет! Сегодня мы сделаем небольшой обзор наших каминчиков. Камин предоставляется в такой оригинальной упаковке. Сейчас мы раскроем ее и посмотрим, что внутри. Открываем. Сверху лежит у нас пенопласт. Достаем сам камин, который упакован в пупырчатую пленку. Вот у нас сам камин. Также в комплекте идет USB кабель. Он вставляется вот сюда, в данное отверстие, и в розетку. Либо камин также можно будет включить с помощью 3 батарейок вот такого типа. Сзади камина есть специальный отсек для батареек. Открываем. И сюда вставляем 3 батареечки. Раз, два, три. Вставили. Отсек крышечкой закрыли. Снизу переключатель. Вкл-выкл. Включаем. Тык. Получается у нас вот такая красота. Горит, как настоящий огонь. Нравится? Мне лично очень. Для заказа этого камина звоните мне или пишите в WhatsApp, в Инстаграме, ВКонтакте. Всех с наступающим!